Вот принесли мне такую кроху. Это голубенок. Ну иди сюда. Сейчас будем выкармливать. Эй, хорош. Тут много претендующих на тебя зверей. Нет, Жули. Жули там нюхает то, что было в коробке. Все, сейчас кушать будем. Кушать, все. Все, Джули, угомонись. Ты мне уже один раз стрижа цапнула. Слава богу, все, хорошо обошлось. Все, хорош, все, умничка. Такой муфа. Типа, чё кого? Чё кого? Кто тут?